Cet autre manuscrit trouvé dans la poche numéro 4 regroupe 9 béatitudes et nous fait penser aux béatitudes prononcées par Jésus au bord du lac de Galilée. Divers thèmes chers aux Esséniens se retrouvent dans le Nouveau Testament avec des formulations presque inchangées. Par exemple, les pauvres en esprit, c'est-à-dire des humbles, sont mentionnés plusieurs fois dans les textes de Qumran. Une première question se pose. Est-ce que les habitants de Qumran ont influencé Jésus et les premiers disciples? Certains le pensent. Les écrits de Qumran, les disciples de Jésus, qui vont puiser dans ces textes de Qumran de quoi expliquer ce qu'ils comprennent de Jésus, la personnalité de Jésus, et surtout le fait que Jésus, pour eux, était le Messie. On a même prétendu que Jésus et Jean-Baptiste étaient esséniens. Mais malgré des similitudes entre christianisme et essénisme, le message du Christ tranche par sa radicale nouveauté. La mission de Jésus n'est pas l'histoire d'un maître de justice, mais la clé de voûte de l'histoire du salut. La dimension universelle de la figure messianique de Jésus, livrée pour le salut de la multitude, tranche sur le caractère fermé du courant essénien. Le baptême au nom de Jésus pour le pardon des péchés, acte de foi en Christ, Fils de Dieu mort et ressuscité, ne peut se comparer à des ablutions rituelles signifiant une purification passagère. Ces gens s'habillaient de blanc et leur doctrine de base remonte un peu aux écrits de Zoroastre, le bien et le mal. Dans cette doctrine, on retrouve le dualisme et la prédestination. C'est-à-dire que Dieu a choisi certains hommes pour être les fils de la lumière, alors que les autres sont destinés à être les fils des ténèbres. Mais cette doctrine, ce dualisme, cette prédestination, on ne la retrouve pas dans la Bible, et encore moins dans le Nouveau Testament. Jésus a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos pour vos âmes. Se pose alors une autre question. Est-ce que les habitants de Qumran sont devenus chrétiens? Contrairement à ce que l'on pense, tous les Juifs n'ont pas rejeté Jésus, et certains Esséniens auraient très bien pu se tourner vers le christianisme. On dit que les Juifs ont rejeté Jésus. Il faut être plus nuancé. Le livre des Actes des Apôtres, le livre du Nouveau Testament, nous dit que 3000 Juifs ont cru en Jésus lors du message de la Pentecôte. Quelques chapitres plus loin, il est dit que 5000 Juifs croyaient en Jésus. Et l'archéologie nous montre, on a récemment découvert, il y a à peu près une année, un nouveau symbole qui comprend un poisson, une étoile de David et un chandelier, et qui était sans doute un symbole, un signe de reconnaissance des Juifs qui croyaient en Jésus au 1er, 2e, 3e siècle après Jésus-Christ. Et l'archéologie nous montre que dans toute une série d'endroits d'Israël, il y avait des lieux où se retrouvaient ces Juifs qui croyaient en Jésus. Un passage du Talmud nous montre que vers l'an 200, 300 après Jésus-Christ, dans les synagogues de la terre d'Israël, il y avait encore des Juifs qui croyaient en Jésus. Peu de gens savent que dans les grottes de Qumran, on a retrouvé aussi des fragments du Nouveau Testament. De nombreux livres et articles s'interrogent sur cette découverte. Polémique autour d'un papyrus. Le trésor chrétien de la 7e grotte. Les apôtres ont pris des notes au jour le jour du vivant du Christ. Des chrétiens à Qumran. Témoins oculaires de Jésus. Qumran et les évangiles. La grotte numéro 7 a livré aux archéologues des amphores portant des inscriptions hébraïques et 21 fragments de papyrus provenant de 13 rouleaux rédigés en grec. Depuis 1972, un professeur de papyrologie, José O'Callaghan, affirme que parmi ces manuscrits, plusieurs fragments proviennent des livres du Nouveau Testament. Pour le démontrer, il les a soumis aux investigations criminologiques. Les spécialistes savent identifier de petits fragments de manuscrits, même s'ils ne comportent que peu de mots, comme ce fragment de papyrus Riland, reconnu par tous comme une page de l'évangile de Jean. Il date de l'an 125 à 130. Parmi les papyrus de Qumran, le fragment désigné comme 7Q4 est formellement identifié comme verset 3-16 de la première lettre à Timothée. Le morceau numéroté 7Q5 correspond au chapitre 6 de l'évangile de Marc, qui parle de Génézareth en Galilée.
Après avoir traversé la mer, ils vinrent dans le pays de Génézareth et ils abordèrent. Ces papyrus seraient écrits vers l'an 50 après Jésus-Christ. Une poterie retrouvée dans cette grotte date de la même époque. La présence de manuscrits du Nouveau Testament signifierait donc que les hommes de Qumran lisaient ou écrivaient des livres chrétiens avant que leur communauté ne soit détruite en 68 après Jésus-Christ. Les conséquences théologiques d'une découverte aussi sensationnelle seraient d'une importance incalculable. De nombreuses théories s'effondreraient alors et une bonne partie de ce qui a été dit sur le processus de rédaction des évangiles serait à revoir. Les arguments en faveur de la sûreté des récits évangéliques s'en verraient renforcés. Professeur de lettres et passionné de paléographie, Isabelle Dumeil donne quelques précisions lors d'une émission de télévision. En 72, le jésuite, qui était un papyrologue espagnol aussi extrêmement savant, José O'Callaghan, avait prouvé qu'un tout petit fragment de manuscrit portait des versets de Marc et était écrit avant 50 de notre ère. Pendant longtemps, ces fameux manuscrits, parce qu'il s'agit toujours des manuscrits découverts à Qumran, c'est la grande découverte du XXe siècle, et ces manuscrits, découverts entre 47 et 58, ont été bloqués. Au moins pendant 40 ans par l'école biblique de Jérusalem. Il faut savoir aussi qu'un des musées, le Rockefeller Museum, dans lequel étaient conservés les manuscrits, a été en territoire jordanien jusqu'en 67, du fait de la partition de Jérusalem. Donc ils ont été bloqués assez longtemps. Et depuis les années 60, donc, on a pu travailler sur ces manuscrits et on s'est livré de nouvelles datations. L'année dernière encore, en 94, la grande papyrologue internationale, Madame Montevecchi, avec tous ses collègues, a confirmé toutes ces thèses de T, de O'Callaghan, etc. Pendant 2 siècles, au moins 1 siècle et demi de théologie dite libérale, on a fonctionné sur cette hypothèse que les textes étaient tardifs, rédigés en grec et après une longue tradition orale pour essayer de justifier des légendes. Parce qu'on ne peut pas croire, a priori, il y a quand même un problème de foi et l'enjeu, c'est le texte. Pour les autres textes historiques, aujourd'hui, il y a beaucoup moins de manuscrits, il y a beaucoup moins de preuves. Dans le monde, on acceptait comme vrais des documents qui étaient très loin d'avoir la fiabilité des textes bibliques. Et parce que l'enjeu n'était pas du tout le même. Ces petits fragments de papyrus restent une énigme. Même si les savants sont divisés quant à leur origine, après tout, il est fort possible qu'à Qumran, on a lu et copié également l'Évangile. Et que certains Esséniens ont reconnu en Jésus ce Messie qu'ils attendaient si ardemment. Les fouilles archéologiques montrent que les habitants de Qumran avaient une vraie obsession, celle de se purifier dans les mikvés, sorte de petites piscines construites selon des règles précises. Sur une vue aérienne, on aperçoit 2 citernes où les Esséniens recueillaient l'eau pour leur bain rituel. Comme elles étaient devenues insuffisantes, ils ont construit 2 autres citernes qui restent encore bien visibles. Ces Juifs devaient tous les jours passer au bain rituel, au bain mikvé. Et l'eau de pluie qui s'écoulait du désert de Judée était canalisée sous la communauté dans d'immenses citernes pour alimenter et la communauté et les mikvés. Sur le flanc du mikvé, il y a des marches qui permettaient de descendre et il fallait s'immerger au minimum 3 fois. Et ensuite, quand on remontait, il fallait souvent remonter par d'autres marches pour ne pas se souiller par la personne qui descendait. Car quand on est pur, si on touche à quelque chose d'impur, on redevient souillé ou impur. Les textes de Qumran nous montrent l'obsession des gens de ce mouvement pour la pureté, la sainteté. Les textes de Qumran nous parlent d'un effort surhumain pour observer la loi dans toute sa rigueur. Ces textes parlent de châtiments qui sont imposés à ceux qui violent cette loi, ne fût-ce que d'une manière très superficielle. Par exemple, celui qui baille pendant l'étude de la loi, ou celui qui a le hoquet pendant l'étude de la loi. Je n'entre pas dans d'autres détails encore. Et il y a tout un système de points. Les membres de l'Assemblée de Qumran sont classés dans un certain ordre. Et à la fin de chaque année, on examine les points positifs et les points négatifs et un nouveau classement a lieu. La vie dans une communauté qumranienne devait être terrible. C'était une pression psychologique
et lui-même, peu pouvait tenir le coup. Et ça nous montre cette soif du cœur humain de vivre en harmonie avec son Dieu, de vivre selon la sainteté de Dieu qui est reflétée dans les Écritures. Et le message de la Bible, c'est que nous avons affaire à un Dieu qui est saint, un Dieu qui est redoutable, mais aussi un Dieu qui nous aime infiniment et qui n'a reculé devant aucun obstacle, qui n'a pas reculé devant le fait de livrer son propre Fils afin de pouvoir nous pardonner sur la base de son sacrifice. Et cette offre est valable pour chacun aujourd'hui. Quiconque, sur la base de la reconnaissance de ses péchés, accepte le sacrifice de Jésus à la croix comme le sacrifice pleinement suffisant, reçoit de Dieu le plein pardon, la purification et un cœur nouveau. Итак, мои хорошие, мы услышали по-французски что-то о кумранских этих летописях, о том, что там было очень интересно, что написано и так далее. К сожалению, я, умеренно знаю этот французский. Умеренно, но хоть немножко знаю. Да. Итак, что я могу сказать из того, что знаю? Могу вам сказать только следующее. Иисус Христос, первый человек в мире по популярности, да? Он, значит, был, когда был ребенком, в секте Есеев, вот такое название, Есей. Ну вот, например, вы слышали здесь Есей, да? Это такая духовная такая, как бы там, ну не секта, не надо говорить секта прямо уж, наверное, община, да? Община Есеев это было. И вот Иисус Христос, пока был молодым, пока был ребенком, он был там, и там он многому чему учился. А потом Иисус Христос где-то в 13 лет отправился в Индию пешком. Представляете? Пешком. И есть такая книга «Потерянные годы Иисуса». Там, ну, вообще, не только одна книга. Исследуйте его, кто как может. По источникам тоже, которые могут, да. И, значит, он очень рисковал, потому что, ну, естественно, подросток, давай пешком до Индии добраться, да. Говорят, что в Иране его чуть не убили. Кстати, убили бы Христа. Не было бы ни христианства, ничего не было. Да. Вот он добрался до Индии. И есть точка зрения, что целых 20 лет почти он учил магию, йогу и духовные практики передовые. Есть такая точка зрения, да? Ну, исследует. Я говорю, не только я его, как говорится, я поменьше, другие побольше. И вот где-то в 33 или в 32 года, или в 31, не знаю точно, ну, примерно, да, он вернулся в Израиль. Естественно, на фоне этих книжников, которые тогда были, он был очень-очень развитый. Очень был такой передовой человек. Во-первых, мог делать чудеса. Во-вторых, имел реальную магическую духовную силу, которая проявлялась, что немаловажно, именно в реальных делах. То есть нет видимых делах, вот так надо говорить, видимых делах. Да? То есть, что реальную силу многие имеют, например, я тоже и вы, но она невидимая, она такая, как бы вам сказать, ну невидимая, вот оно то слово. А вот он мог, он делал чудеса, он многих исцелил, бесов изгонял, вообще он славился чудесами, Иисус Христос наш. И пришло время, когда чудеса его перешли какую-то грань. Короче, что происходит? Как происходит вообще-то какое-то событие? Идет борьба где-то
астрально, невидимо, тонко, на тонком плане, да. И уже потом это проявляется на уровне на физическом, видимом плане. И вот с Христом как было. Видимо, там на тонком, невидимом астральном плане он уже перегнул палку. Потому что он боролся уже с Римской империей, где были другая религия. Ну, эгрегор борется. Эгрегор самого Христа борется с эгрегором государственной, эгрегор Римской империи. Смотря то, что я называю, что он государственный, на самом деле это тоже энергия, да? Тоже вибрации, тоже какие-то атомы, там все такое. Эгрегор это огромное количество энергии над чего-то, да, в данном случае лично Христос, его личный эгрегор. Но мы сейчас уже, как говорится, и знаем, что это было начало самой мощной религии. Через Иисуса Христа самая мощная религия, значит, христианская, да? И эгрегор Римской империи. И все это проявилось в чем? Что в один прекрасный день, значит, Иисуса Христа там Иуда предал, там все такое, и, значит, все, суд. И вот этот Пилат, судья, как бы, да, он говорил, так я не вижу вины этого человека. А толпа хочет, как в Древнем Риме, зрелищ и хлеба, да. Зрелищ, конечно, распять человека. Распяли его, он не умер, так он, ну как, он не умер. Вообще он не умер. Он был раненый, уставший, руки, ноги в крови, там еще говорят какой-то, ну, это написано в Библии, да. Какой-то римский, значит, воин еще копьем его уткнул в область легкого. Мол, умер ли он. Ну, короче, они считали, что он умер, но он бывает чрезмерно мощным магом, экстрасенсом и просто продвинутым йогом, продвинутым целителем. Ну, короче, он был парапсихолог мощнейший. Да? Он не умер, он был в глубоком трансе. И, естественно, потом он пришел в себя, а со временем вообще, как говорится, видимо, он нашел силы как бы даже двинуть этот камень, где он был как бы захоронен. Ну, по крайней мере, вот туда не нашли. Да. Есть такая точка зрения, опять же, в книгах типа «Потерянные годы Христа», что после этого Христос второй раз уже пошел в Индию, только на этот раз уже навсегда. Вот второй раз он двигается в Индии и становится отшельником в Кашмире. Кашмир это северный Гималай, в то время это Северная Индия. И вот там есть даже до сих пор его могила, называется Розабал, приятная такая могила. И его сторожат местные монахи. Монахи, конечно, не христианской религии, там свои, йоговские какие-то. Но они уважают его, говорят, вот такой лидер из Европы, из Израиля, там Христос, все такое, это его могила. Видимо, там, наверное, наверняка есть даже кости Христа. Что-то скрывается, потому что будет ажиотаж, там будет борьба, Папа Римский начнет шуметь. А раз он начнет шуметь, значит... Короче, будет скандал. Я видел, кстати, фотографию этой могилы Иисуса Христа, Розабал. Ну, могила как могила. Вот, что я вам хотел сказать о кумранах. Сейчас, мои хорошие, у нас 2 часа ночи. Ну, или час, ну, короче, поздно. Я только что диктовал другое видео, блин, я уставший, как собака. Особо говорить перед вами не хочу, не могу. Хотя надо, блин. Вы же у меня мои ученики, правильно? Размечтался, скажите. Да. Да нет, я знаю, что идет 50 на 50 влияние, да. Я ваш ученик, вы мои ученики, я ваш учитель, вы мои учителя. Все это я знаю. Я продвинутый духовный лидер, как все. Мало кто идет во главе новой религии, боги, так как я, мои хорошие. Мало кто говорит, что Христос может быть и тормозом, может быть и минусом. Боятся они Христа. Христос по-настоящему сильный. Он действительно имеет огромную силу, огромную мощь, огромную душу. Что не мешает ему быть и тормозом, и мешающим, и вообще. Ну, короче, все понимаешь. Что вам сказать, мои хорошие?
Я вас приглашаю внутренне присоединиться к религии Боги. Это означает, что она у нас пока виртуальная, астральная, она пока у нас интернетовская. Ну, это даже хорошо. Может быть, это пойдет мода на такие религии по интернету, да. Без бумажки, без тусовок, без ничего. Вот такая вот религия. Вот. Но это не означает, что она некачественная. Я считаю, что это вообще самое передовое, что сейчас есть на белом свете. Тут, конечно, никак, нет жестких правил, но вот что я могу вас попросить, да? Вы становитесь просто интересными, умными людьми. Вы читаете много, медитируете много, общаетесь с умными людьми, все такое. Ну, развитые, короче, духовно, там, открытые чакры, подсознание, астральные тела, никакой тяжелой кармы, легкая карма. Если вы такие светлые, хорошие, смотрите на меня, на мой образ, на мое выступление, автоматически это передается мне. Потому что есть такое влияние через изображение по интернету даже, да? Так что вот что мне было бы приятно, да, мои хорошие. Становитесь вы крутыми, развитыми, стоящими, и мне уже хорошо, да. Вот. В 3 часа ночи, в 2 часа ночи. Что вам показать, рассказать? Да ничего, наверное, не покажу, не расскажу. До свидания, мои хорошие. Удачи вам. Запомните, вы когда посмотрите это видео, это будет ваше настоящее. Настоящее мое сейчас выступаю перед вами, а ваше настоящее будет, когда вы будете смотреть. А я буду тогда в прошлом. Я далекий прошлый. Толик Анатолий Иванович. До свидания, милый. Ты был когда-то давно. И это было когда? Вроде бы сегодня 28 сентября 2013 год, 3 часа ночи. Лунатик, блин, вообще. Лунатик. Ну все, мои хорошие. Начали мы по-французски, кончаем по-русски. Пока. Кстати, есть высший язык, язык вибрации, энергии. Это круче, чем языки. Вообще много чудес на белом свете. А самое большое чудо – это то, что вы все можете. Вот прийти к этому выводу – это очень большое чудо. Еще больше чудо, значит, делать это реально. Не меньшее чудо считать, что мы боги, или вы, или я, или вообще. И вообще много чудес. Много.